Привет, друзья! Мы рады приветствовать вас в нашем видео о Telegram-боте «Анонимный ветер». Сегодня мы расскажем о потрясающем инструменте, который позволит вам путешествовать по интернету без границ и совершенно безопасно. Вы когда-нибудь сталкивались с трудностями доступа к интернет-ресурсам из-за географических ограничений? Теперь это в прошлом. С «Анонимным ветром» вы сможете свободно выбирать, откуда подключаться к интернету. Всего несколько простых шагов, и вы будете пользоваться защищенным VPN прямо из своего любимого мессенджера Telegram. Присоединяйтесь к нам прямо сейчас и начните наслаждаться безграничными возможностями интернета с «Анонимным ветром».